Боже, очисти мя грешного, и яко не колижется Творих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя. Да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстал, полуночную песнь приношу Ти, спаси, и припадая вопию Ти, не дашь мне уснуть во греховней смерти, но ущедри мя, распнися с волею, и лежащего мя в лености ускори восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне ночне, воссияя ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя, к Тебе, Владыко, человека любче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в царство Твое вечное. Ты бо еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель. О Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сия, без напасти перейти от всякого зла противно. Ты сам, Владыко, всяческих творчи, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Боже сил и всякие плоти, вышних живы и насмиренные презирая, сердце же и утробы, испытуя и сокровенное человеком яви предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение, сам бессмертный царю, приими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе, от скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наше, я же делу и словом, и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами, и очистены от всякие скверны плоти и духа. И даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа, в Он же со славою Судья всех придет, кому ж да отдать и по делам Его,
да не падше и обленившися, но бодрствующий и воздвиженный в делании, обрящимся готови, в радость и божественный чертог славы Его совнитием. И где же празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную? Ты, Боеси, истинный свет, просвещая и освящая всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь.